отдыхал и оцеплетело а окно, что он тоже вылетело боковой крик был ну, напуган все летело вы видите а крыши нету с той стороны и с той стороны нету крыши ну, двери эти остались, а эти внутренние. Двери все улетели. Ну как мы тут оказались? А нас с 4 на 5 ночь упала возле нас два каба. Ну, разбило вот это вот все. Ну, уже в 10 часов вечера, в начале 11-го. Ну, страх, конечно, ну, все полетело, разрушилось, все падало. Темнота, пыль, вот это все. Пізно ввечері сповістили керівнику нашому Віктору Володимировичу, що Семенівку накривають кабами, пошкоджений їхній пансіонат, і тому ми їх зустрічали вночі, підготували для їх кімнати. ну, все, що ми могли підготувати на той час. Ми намагалися. Звичайно, люди їхали дуже довго. Вони були і перелякані, і змерзлі, і в ну стресовому стані. привезли нас сюда, нас здесь встретили, приветили. Ничего поганого не скажу, все добро, на дома лучше. И прошу Аллу Владимировну, чтобы отремонтировала дом и забрала нас назад. Я домой хочу, в Семеновку. Страшно, но я хочу там быть. Я хочу дома. Умереть в Семеновке, чтобы Алла Владимировна меня там поховала. У меня никого нет, кроме нее. Я считаю ее за родного человека. Родительский дом в селе Николаевка, а Семеновка там тоже самое Ну и что, труба одна в Семеновке. Тут хорошо, но дома лучше.